Че не Че не Хорошо. Добрый день, уважаемые коллеги, гости приглашенные. В состав городского совета избран 36 депутатов. Прошу всех присутствующих депутатов зарегистрироваться после электронной регистрации, после звукового сигнала. Спасибо. Согласно регистрации на сессию городского совета прибыло 28 депутатов. Наша сессия полномочна. Объявляю пятую неочередную сессию городского совета открытой. Прошу присаживаться. Уважаемые депутаты, на нашу сессию приглашены депутаты областного совета, заместители городского головы, руководители структурных подразделений исполкома, предприятий, организаций, учреждений города, представители средств массовой информации. Большинство приглашенных присутствует в зале. Уважаемые депутаты, для работы сессии нам необходимо избрать секретариат. Вношу предложение избрать секретариат в количестве трех человек. По количественному составу есть предложения другие? Нет? Прошу голосовать. Кто за? После звукового сигнала. Спасибо, решение принято. Так, 30, 28 было, уже 30. Всего 32. Предлагаю следующий персональный состав секретариата. Варванин Игорь Валерьевич депутат городского совета. Шеховцова Татьяна Трофимовна, главный специалист по вопросам дела производства и контроля аппарата городского совета. И Сарабиева Наталья Александровна, исполняющая обязанности начальника юридического управления. Другие предложения есть относительно персонального состава? Нет. Кто за данное предложение, прошу голосовать. Спасибо. Решение принято. Все-таки 32 депутата. Значит, кто-то до звукового сигнала регистрировался. Секретариат, прошу приступить к работе. Уважаемые депутаты, переходим к обсуждению проекта повестки дня. В проект повестки дня включены два вопроса. Проекты решений разосланы вам электронной почтой. Есть какие-либо замечания, изменения, дополнения к, про... к, повест... к проекту повестки дня? Нет. Ставим на голосование в целом. Кто за, данное, за данную повестку дня, прошу голосовать после звукового сигнала. Спасибо, решение принято. Уважаемые депутаты, предлагаю утвердить регламент работы нашей сессии, а именно по каждому вопросу до пяти минут для выступлений до трех минут, по одному и тому же вопросу по дня слово предоставлять не более двух раз. Предлагаю работу сессии закончить за один час. У кого есть какие-либо изменения и дополнения в регламент сессии? Нет. Голосуем. Предлагаю утвердить предложенный регламент работы пятой внеочередной сессии. Прошу голосовать. Кто за? После звукового сигнала. Решение принято. Спасибо. Переходим к повестке дня. Первый вопрос про затверждение распоряжений Минского головы. Докладчик Комбросов Анатолий Миколаевич, начальник финансового управления. Благослови. Уважаемые депутаты, уважаемые присутствующие, вашему вниманию предлагается проект решения сессии про затворченное распоряжение местного головы. Значит, эти распоряжения касаются расходов бюджета 2015 года. Согласно действующего законодательства, городскому голове делегированы полномочия по утверждению субвенции государственного бюджета своим распоряжением с последующим утверждением на сессии. Эти доходы пришли к нам в период с 25 по 31 декабря. Значит, это касается расходов по образованию, здравоохранению. Если есть вопросы, я готов ответить. Плану бюджетная комиссия рассмотрела, замечательно. Вопросы, пожалуйста, к Анатолию Николаевичу. Нет, комиссия по бюджету, Александр Дмитриевич. Ставим вопрос на голосование в целом. Кто за данное предложение, решение, прошу голосовать после звукового сигнала. Спасибо, решение принято. Второй вопрос. Несение изменений дополнений до решения Минской Рады от 15 року номер 3 про Минский бюджет на 16 рейк. Будь ласка, Анатолий. Утвержден 31 декабря. Мы с вами должны внести изменения в наш бюджет. Я напоминаю, мы с вами приняли его согласно действующего законодательства 25 декабря. Дарья Николаевич. Уважаемые депутаты, согласно закону о государственном бюджете, данные изменения касаются в основной массе изменений, то, что касается э, государственных субвенций. То есть изменилась э, свительная субвенция на 8 миллионов измен, э, плюсом, изменилась медичная субвенция на 2 миллиона минусом и изменилась базовая дотация на 3 миллиона плюс. Городу Бердянску выделено дополнительно на социальные субвенции 57 миллионов гривен. Итого, с учетом данных изменений бюджет города Бердянска составит 625 миллионов 425 тысяч 380 гривен. Мы с вами данным, данной корректировкой бюджет. Первое. Следующее. Согласно изменившегося законодательству, экологические деньги, если корректируем просто расходы по нашим распорядкам. раньше они планировали в загальном бюджете, теперь должны планироваться в специальном фонде на отдельном счету. Поэтому пункт 1 в самом конце вы видите по специальному фонду. Здесь 450 тысяч изымаются из загального бюджета и выносятся в специальный фонд. Плановый бюджетная комиссия рассмотрел, вопросов не было, но я готов ответить. Вопросы, Анатолий Николаевич. Цуканов Виктор Владимирович, пожалуйста. Спасибо большое. У меня вопрос один, и потом у меня будет поручение. Скажите, у нас по вильным залышкам что получается? Вильня заложки порядка 40 миллионов. Если она точнее, то я... Могу Спасибо. Сказать. Уважаемый Владимир Павлович, у меня предложение следующее. Я предлагаю, чтобы мы не ждали сессии 21 числа, а чтобы сегодня, когда мы уже утверждаем сейчас окончательный бюджет, чтобы вы уже поручили всем управлениям готовить проекты на следующую сессию по программам, потому что у нас 40 миллионов вильных залышков Я считаю, что мы должны как можно быстрее запустить все тендерные конкурсные процедуры, чтобы провести работы, потом, может быть, какая-то экономия, чтобы мы могли как можно больше сделать чтобы у нас такие 40 миллионов не висели потом по, по концу года. Хорошо, спасибо. Я думаю, этот вопрос нужно принять. Я даю протокольное поручение для нашему всем управлением отделам для того, чтобы подготовили программы. И с завтрашнего дня я прошу уже вы вывесить вы, вывести на сайте эти вопросы, которые мы будем рассматривать в феврале месяце, потому что затягивать нам нельзя, чтобы завтра, чтобы эти 20 дней прошли, чтобы все мы подкорректировали. Если мы завтра вывесим на сайте, значит у нас еще будет время где-то до 18 февраля, по-моему 18 я 18. смотрел, четверг, да? Четверг, 18. У нас еще будет вилка 3-4 дня, если кто-то там, что-то какие-то программы нужно будет уточнять. Нет возражений? Спасибо. Даю протокольное поручение. Больше есть еще вопросы, Анатолий Николаевич? Нет. Бюджет на по вопросам планирования бюджета и социально-экономического развития комиссия? Вопросов нет. Да, ставим вопрос на голосование. Прошу голосовать. Кто за данное решение, прошу голосовать. После звукового сигнала. Спасибо, решение принято. Ну и третий вопрос у нас всегда стоит это разное. Поэтому, пожалуйста, у кого какие есть вопросы, может быть, у депутатов городского совета. Пожалуйста, Вячеслав. Владислав Дмитриевич, пожалуйста. Владимир Павлович, у нас в 2015 году были, были выделены деньги на реконструкцию гимназии Надея номер один там порядка 130 тысяч было выделено, и остаток там тоже 130 тысяч. Это одно из ведущих заведений города, да, учебных. Они не имеют ни стадиона своего, ни актового зала, спортивного зала. Будут ли выделены деньги на продолжение. Владислав Дмитриевич, вы депутат городского совета, вы имеете полное право вносить предложение на нашу комиссию программы, и мы эти вопросы будем решать, когда будем распределять залишки 40 миллионов. Все, спасибо. Нет вопросов. Только я хочу вас аккуратно в своих выступлениях, Евгений Иванович, одна из лучших гимназий... Одна из ведущих, я не считаю, что она одна из ведущих, пусть меня не, не обижается. Я считаю, что все школы и гимназии у нас ведущие в городе Бердянске. Это одна, одна из первых. Я понял, что вы хотите все-таки наставите на своем мнении. У меня есть мнение другое. Я прошу учитывать мнение Мисько головы то же самое. Учитывая. Спасибо. Уважаемые коллеги, спасибо за работу. На этом. Внеочередная пятая сессия. Пятая, я сказал до часа. Пятая внеочередная сессия объявляю закрытым. Спасибо за работу и прошу вас 21 января и следующее 18 февраля командировочки свои перенести, чтобы мы нормально поработали, потому что это две сессии, и у нас будут такие сессии по вопросам, которым мы будем практически работать целый год. Спасибо всем.